Так, ну не могу не показать. Продается мороженое для собак. Dog Is. Ну, в общем, со вкусом курицы, печени и рыбы. Смотрите, 35 крон стоит. Вот такого где-то размера это. Чашечка. В общем, люди покупают и своим собакам, питомцам своим дают. 35 крон это 4,5 евро. Где-то так примерно быстро. Не... Ну вот, пожалуйста. Все, что хочешь. Мы тоже покупали.